single day I'm gonna make something great. That's my way. Every single day I'm gonna make something great. That's my way. Приветствую вас, друзья мои. Зовут меня Степан. Приехал я в Подмосковье, город Чехов. И вот под ним есть такой полудеревенский, полукоттеджный поселок. И перед самым Новым годом мы установили здесь печку для отопления дома. И пойдемте, буду вас с ней с удовольствием знакомить, потому что меня она, надо сказать, впечатлила очень. Будем говорить с вами тихо, потому что на втором этаже спит ребенок, но я постараюсь потом звук немножко увеличить. Знакомьтесь, печка называется Довра, модель 160. Что за производитель такой Довра? Это отдельная история, отдельный большой разговор, но если вкратце, то это компания, которая зародилась когда-то в Норвегии и потом переехала уже довольно давно. Производственные мощности ее, они находятся в Бельгии. На сегодняшний день компания Довра – это один из крупнейших чугунолитейных производителей. Это крупный чугунолитейный комбинат, который отливает свои печки и топки из чугуна. И Довра, на мой взгляд, это один из самых недооцененных производителей на рынке российском, потому что громко сюда зашли производители другие, получили очень большое распространение, но про Довру очень мало где в наших источниках русскоязычных описано, написано, нету подробных обзоров каких-то этого производителя, но тем, в общем-то, интересней сейчас с этим работать. Значит, конкретно вот эта печка, это флагман производителя, и помимо того, что она имеет традиционный дизайн, у нее есть вполне конкретное назначение. Она производится для отопления, и вообще мы ее предлагаем для отопления дома. Общая площадь дома, где мы сейчас находимся, порядка сколько? 200-250 квадратов? 200 квадратных метров. Заказчик держит камеру, поэтому если вдруг я где совру, то, наверное, выключит и скажет: не прав ты, Степан. Может, так и не сделает. Обратились люди перед Новым годом с вопросом о том, что надо, первое, хотят, конечно, огонь видеть в доме. Ну и второе, здесь нету газового отопления и отопление электрическое. И довольно большие, существенные суммы уходят на отопление электрическое. И хотелось бы немножко помочь, это раз. А второе, быть чуть более автономным, потому что если электричество отключается, то, как вы понимаете, других источников тепла нет. А в доме есть маленький ребенок, и, в общем, лучше иметь такой безопасный резерв, и этот резерв в данном случае вот в виде печки. Я чуть-чуть еще пару слов про отопление, потом перейду уже к самой печи. Значит, есть в России дифференцированная система платы за электричество, то есть один тариф, условно назовем его высокий, это дневное время, и такой более демократичный по цене тариф во время ночное. Многие люди спрашивают, как печка долго там остывает, как долго она держит тепло, и речь как раз идет вот о том, что люди хотят заложить там полную закладку дров, например, в печь, и дождаться
там утра, чтобы она утром еще оставалась теплой. Здесь назначение изначально было у печи какой-то теплоемкости, а как раз рассчитывали на то, что днем дом будет обогреваться при помощи печи, а ночью будет работать котел электрический и таким образом экономить денежку. Насколько сэкономили, пока сказать сложно, потому что сейчас середина января, печку поставили в самых-самых последних числах декабря, то есть должен пройти какой-то цикл, хотя бы там месяц или два. Я свяжусь позже с заказчиками, и вы в комментариях можете задавать вопросы. Я с удовольствием вам отвечу, расскажу, как изменилась плата за электричество. Насколько она изменилась и сколько удалось сэкономить. Значит, помимо того, что при помощи печи вы вполне возможно, что меньше будете платить за энергоносители, тут еще оказался такой плюс. Дом печь просушила. Со слов заказчиков, значит, раньше, когда был мороз, минус 15-17 градусов, то с утра здесь на первом этаже, это двухэтажный дом, здесь была некоторая сырость. Сейчас сырость ушла, воздух стал суше, и вполне, в общем-то, комфортнее стало здесь находиться. Еще какой момент по поводу отопления. Значит, здесь находится лестница на второй этаж, там слева от меня. И тепло уходит легко и свободно на второй этаж. И кроме одной задней комнаты, дальней комнаты, тепло прекрасно распространяется и по второму этажу. Значит, в течение дня котел электрический на отопление уже не включается совсем. И во всем доме средняя температура порядка 18 градусов, да, вы говорили? Выше 20, 2,0. Значит, около 20 градусов. Возле печи, естественно, теплее, но вообще во всем доме комфортно, и на второй этаж тоже поднимался, было, в общем-то, не знаю, удобно, комфортно находиться. Так, друзья мои, кое-что у нас поменялось, теперь можем говорить более-менее в голос, потому что главный человек в доме проснулся. И пока я вам все это рассказывал про отопление, и вы огня почти не видели. А не видели его почему? Потому что мы здесь испытываем полный цикл горения. И это как раз последняя стадия горения, когда тлеет уголь. И по-хорошему, когда вы печкой пользуетесь постоянно, то дрова следовать уже на такой стадии. Там видно? Хорошо? Открываем боковую дверь. Здесь я приготовил полежки и укладываем их прямо на уголь. Никаких дополнительных манипуляций проводить не надо. Я догадываюсь, что дрова должны схватиться сами уже без розжига. Когда у вас уже тлеет уголь, у вас разогрета вся печка, у вас разогреты внутренние стенки, и вы можете просто укладывать дрова, они схватятся самостоятельно. Видите, светлая топочная камера, сейчас расскажу, что почему. Она буквально в течение 5 минут потемнеет, потому что как только мы укладываем дрова, какая-то остаточная влага от дров, она как раз осядет на этих внутренних стенках, потемнеет, и с течением времени вернется в обратное положение, то есть материал сразу снова очистится.
Итак, что же это за материал такой внутри? Это тот самый вермикулит, о котором я часто рассказываю, часто говорю. Предыдущая модель этой печи имела только заднюю стенку из вермикулита. Совсем древняя печка 760 вермикулита не имела. Это была чисто чугунная печка. Но сейчас для того, чтобы обеспечить очень высокий коэффициент полезного действия, производители и чугунолитейные предприятия обязательно делают вот такую футировку. Благодаря этой футировке температура внутри поднимается до 500 градусов. Мы мерили эту температуру. Сейчас, может, немножко рано, потому что фаза горения еще не та. Где-то минут через 10 я померяю температуру на верхнем зубе, и вы увидите, что она превышает 500 градусов. Благодаря такой температуре сажа выгорает и с задних стенок, и сажа выгорает, видите, со стекла. Не оседает. Скажите, чистили вы стекло часто, не часто? Где-то через день. Через день. Можно и реже, это не так. Это вы уже так... Перфекционист. Да. Края обгорают, края чуть-чуть чистим, можно через день, можно, мне кажется, раз в 5 дней чистить, да? При первой закладке сырые дрова были, вот она дала нагар на стекло, который мы чуть-чуть выжгли, остатки подчистили. Значит, совсем, если вы печку выводите в режим длительного горения, например, на ночь делаете крупную закладку дров и потом переводите в режим длительного горения, ограничиваете подачу воздуха, уходите спать, то да, действительно дрова будут гореть долго, но в таком режиме тления идет минимальная подача воздуха на стекло, и с утра оно черное. И оно мало того, что сажа, стекло такое, оно становится еще и мутным. И его в этом случае действительно надо уже чистить средством. А если просто в процессе работы образовался небольшой налет, то, скорее всего, вот при таких режимах эксплуатации этот налет со стекла будет выгорать. Так, что еще рассказать, что еще поменялось в печи вот с прошлого года, когда стала выпускаться модель уже вот эта, новая. Раньше у 760 модели, именно дровяной ее версии, было две дверцы. Это была вот эта верхняя дверца и нижняя дверь на зольный ящик. Ну, сейчас такой общий мировой европейский тренд – это переход на подовое горение, когда снизу через колосниковую решетку, через колосники воздух или не подается совсем, или подается только на розжиг. Значит, сейчас у 760 модели внизу лежит чугунный под, там нету колосниковой решетки, но там есть просто отверстие, через которое вы поднимаете крышечку и пепел сбрасываете в зольник. Он стал меньше, но он наполняется в течение 2 дней. Там на улице стоит коробка. Хозяин дома показал мне, сколько пепла было там за 2 дня. Это буквально вот 2 такие горсти. Вряд ли больше, да? То есть немного. Пепла образуется. Вот такая особенность. И еще у старой версии было 2 ручки регулировки. Одна была рассчитана на розжиг, то есть на подачу воздуха первоначальную, первичную. Потом она закрывалась и регулировалась печка второй ручкой. Сейчас производитель сделал распределительный механизм. У нас еще товарищ один в кадре сейчас засветится. Передай зрителям привет. И плюс печка стала совсем для девочек, то есть можно не думать, не закрывать 3 ручки, шибер, не шибер, розжиг, основное, вторичное горение. Настроена печка изумительно, у вас есть один всего единственный рычажок, у него очень плавный, мягкий, аккуратный ход.
и насколько ж печка чугунная может быть герметичной, давайте с вами посмотрим. Выглядит это вот так. Балуетесь таким режимом? Да, заказчики, да, иногда так делают. Когда приезжают гости, то вот такое кино показывают для них обязательно. Но это правда очень красиво. Может, это режим не постоянного использования, но в данном случае я вам просто демонстрирую, что печка действительно герметичная. Одной единственной ручкой она регулируется. Вот сейчас я открыл полностью. Начнет она наполняться воздухом и опять заполнится огнем. Давайте, наверное, покажу вам, как выглядит этот распределительный механизм. Есть к нему доступ, есть, я знаю, здесь где-то фонарик. Так, взял я в руки фонарик и сейчас подлезу и покажу вам, как это все выглядит. Значит, смотрите, на задней стенке есть вот такой вот патрубок. И если вам нужно подключить воздух извне, то весь воздух, поступающий в топку, будет проходить вот через эту трубку. Я повторяю и акцентирую внимание, что весь. Потому что иногда делают подачу воздуха внешнюю номинально. То есть она вроде как есть по паспорту, но в реальности часть воздуха приходит из помещения. Здесь весь воздух попадает вот через этот патрубок. Дальше снизу это выглядит вот таким вот образом. Так. Вот видите, там стоит такое корытце. И от него идет вот такой рычаг, который, эффекты горения вы видели, это минимальное положение. И вот так максимальное. Ну и печку вы, соответственно, можете отрегулировать. Она может работать на мощности где-то, наверное, от 3 киловатт по минимуму до киловатт, наверное, 12 по максимуму. Зуба здесь 2. И вообще дымоход вы не увидите отсюда, то есть он прикрыт. И должен сказать, что в режиме номинальном работы печка не жарит так, как обычно это происходит с чугунными печами. Кто следит за обзорами, видит, что часто температура на поверхности здесь 300 градусов. Ну вот конкретно сейчас, видите, я меряю, а температура 130-160. Ну вот 180. Это немного. Почему так происходит? Да потому что вот этот материал, он как раз не дает теплу так быстро покидать печь. Но благодаря этому и расход дров, конечно, снижается. Ну вот давайте еще раз, потому что бесконечно можно, конечно, смотреть на это, на вот эту историю. Можно, конечно, провести эксперимент, загрузить печь дровами по полной и посмотреть, сколько она проработает вот в таком режиме. Не пробовали вы? Нет? Буквально по 2-3 полена. Да? Сейчас. Подкладывайте. Ну, так как здесь в доме постоянно кто-то живет, постоянно кто-то находится, то реально используется печка
в номинальном, среднем режиме, иногда максимальный, вот при самой растопке, пока она разогреется. И где-то раз в час подходит хозяин и подкладывает 1-2 полена внутрь. Выбирали печку интересно, мест для установки было не очень много. Была вот эта стена, и думали, может быть, установить ее в угол, но хотелось смотреть на нее с разных частей дома. Кто-нибудь с лестницы смотрит? Здесь есть лестница, у кого в доме есть лестница, она находится как в нужном и правильном месте, тот знает, что очень удобно сидеть на ступеньках. Вот я так сейчас присел, примерно как, возможно, делают кто-то из хозяев. И видите, печка отсюда великолепно видна. У этой печи есть, в общем, 2 конкурента, и есть у меня среди подписчиков одна девушка, которая вот на день сегодняшний определяется с выбором печи, и я ей обещал пару моделей в ближайшее время отснять, и вот это, ну, она точно знает, о ком идет речь. Поэтому вот эту печь я вам рекомендую и рекомендую настоятельно. Если есть возможность у вас ее купить, человек просто живет за границей далеко, и я, откровенно, не знаю, есть ли там дилер Довра. Вот, но если он есть, то внимательно обращайте внимание вот на эту модель. Производитель дает на нее 10-летнюю гарантию на корпус. Для кого-то важен этот момент, поэтому да, печка надежная, печь, ну, вот она прям для отопления. Ну, о возможностях ее, как она работает, ну, вы все видите сами. Здесь, ну, если какие-то еще вопросы, нюансы вдруг вас интересуют, то задавайте вопросы, я с удовольствием подскажу. К качеству нету вообще никаких, ни малейших вопросов. Будет еще печка похожего класса отопительного, еще в ближайшее время один обзор, или уже вышел к этому моменту, как вы видео смотрите. Так что, ну, сравнить с другими моделями у вас будет возможность. В качестве дымохода мы использовали здесь Шидель Перметр. В последнее время часто я применяю его на объектах. Дымоход нам нравится, он надежный, он красивый, его можно подключать, ставить прямо на печь. И не со всеми дымоходами пройдет такая шутка, потому что если используется вата, ну, базальтовая вата, кто-то там Парок, Роквелл используют для набивки, то первым метром сэндвич ставить нельзя, потому что на первом метре может быть слишком высокая температура, эта вата оседает. И она мало того, что оседает, она еще и слеживается. То есть если взять в руки Парок или Роквелл и попробовать поджечь, создать на нем температуру, то вы увидите, что он в объеме уменьшится. И то же самое бы произошло в дымоходе. Но здесь используется керамическая вата, керамическое волокно, оно, ну, по-моему, оно не меняет объем или меняет его там совсем чуть-чуть. И поэтому можно устанавливать вот прям первым метром. Вот здесь не сказать, что очень комфортно мне руке касаться, то есть температура высокая, она здесь, сейчас я вам скажу сколько, ну вот 90 градусов здесь на первом метре. И дальше труба греется, но греется она, в общем, равномерно. Здесь 70. Проходы, оба прохода через перекрытие мы сделали из плит силиката кальция, это скамол. Вот здесь задняя стенка тоже сделана скамолом. И, ну, температура, она не греется. Сколько? 80. А здесь
Ну вот прям 80 градусов прямо за печкой. Обычная температура за чугунными печами свыше 100 градусов. Вы видели, и 120 бывает. Но у Довра стоит экран на задней стенке, и он, конечно, продувается, и температура излучения снижается. Друзья мои, если какие-то вопросы у вас есть по этой печи, если вы сомневаетесь, там, мучаетесь с выбором, то задавайте вопросы, я с удовольствием на них отвечаю. Ну, главное, чтобы было на это время. Вот, ну, обычно нахожу. Приезжайте в магазин, звоните, давайте общаться, давайте рассчитывать всю систему, сколько же она обойдется, выгодно это или невыгодно. Давайте решать. Ну, а какая печка подойдет конкретно вам, традиционно Степан знает. Всем счастливо. Пока. Every single day